ручей, вьющийся по светлому песку, как тихая твоя гармония приятна, с каким сверканием катися ты в реку, приди, омуза благодатна, в венке из юных роз, цевницею золотой, склонись задумчиво на пенистые воды и, звуки оживив, туманный вечер пой на лоне дремлющей природы, как солнце за горой пленителен закат, когда поля в тени, а рощи отдалены, и в зеркале воды колеблющийся град багряным блеском озарены, когда с холмов золотых стада бегут к реке, и рева гул гремит звучнее над водами, и, сети склав, рыбак на легком челноке плывет у брега меж кустами, когда пловцы шумят, окликаясь по стругам, и веслами струи согласно рассекают, и, плуги обратив по глыбистым браздам, с полей оратые съезжают. Уж вечер, облаков померкнули края, последний луч зари на башнях умирает, последняя в реке блестящая струя с потухшим небом угасает. Все тихо, рощи спят, в окрестности покой, простершись на траве, под ивой наклоненной, внимаю, как журчит, сливаясь с рекой, поток, кустами осененный, как слит с прохладою растений фимиам, как сладко в тишине у брега струй плескания, как тихо веяние зефира по водам и гибкой ивы трепетания. Чуть слышно над ручьем колышется тростник, глаз петела вдали, уснувший будет селый, в траве коростеля, я слышу дикий крик, в лесу стенания филомелы. Но что, какой вдали мелькнул волшебный луч, восточных облаков хребты воспоминились, осыпан искрами, во тьме журчащий ключ, в реке Дубравы отразились, луны ущербный лик встает из-за холмов. О, тихая небес задумчивых светила, как зыблется твой блеск на сумраке лесов, как бледно брег ты озолотила. Сижу задумавшись в душе моей мечты, к протекшим временам лечу воспоминанием о дней моих весна, как быстро скрылась ты с твоим блаженством и страданием. Где вы, мои друзья, вы, спутники мои? Ужели никогда не зреть соединения? Ужель иссякнули всех радостей струи? О вы, погибшие наслаждения! О, братья, о, друзья, где наш священный круг, где песни пламенны и музам, и свободе, где вахковы пиры при шуме зимних вьюг, где клятвы, данные природе, хранить с огнем души нетленность братских уз, и где же вы, друзья, или всяк своей тропою, лишенный спутников, влача сомнений груз, разочарованный душою, тащится осужден до бездны гробовой. Один минутный цвет почил и непробудно, и гроб безвременный любовь кропит слезой. Другой, о небо, правосудно, а мы, ужель дерзнем друг другу чужды быть? Ужели красавец взор, или почестей искание, или суетная честь приятным свете слыть загладят в сердце вспоминания о радостях души, о счастье юных дней и дружбе, и любви, и музам посвященных? Нет, нет, пусть всяк идет во след судьбе своей, но в сердце любит незабвенных. Мне рок судил брести невидимой стезей, быть другом мирных сел, любить красы природы, дышать под сумраком дубравной тишины.
и взор склонив на пенные воды Творца, друзей, любовь и счастье воспевать. О песни, чистый плод невинности сердечной, блажен, кому дано цевницей оживлять часы сей жизни скоротечной, кто в тихий утро час, когда туманный дым ложится по полям и холмы облачает, и солнце, восходя по рощам голубым, спокойно блеск свой разливает, спешит, восторженный, оставя сельский кров, в дубраве упредить пернатых пробуждения и лиру соглася свирелью пастухов, поет светило возрождения. Так, петь есть мой удел, но долго ль? Как узнать? Ах, скоро, может быть, с минваною унылой придет сюда Альпин в час вечера мечтать над тихой юношей могилой.